Могла ли я подумать, о мой Бог, что есть такая жизнь, такое счастье, что дух спасенный побеждает плоть, что грех над тем, кто в Господе не властен? Могла ли я представить, о мой Господь, что вера может передвинуть горы, что дивное в душе творит любовь, что надежда небо видит взором? Могла ли я мечтать, о мой Иисус, что столько ты подаришь мне богатства, что так прекрасен в Господе союз, что я за все смогу с тобою браться? Могла ли я подумать? Нет и нет. Мой разум не вместит тебя, Спаситель, но ты со мною заключил завет, святую в сердце сотворил обитель. Ты дал мне жизнь, ты дал блаженство мне, и то, о чем я лишь мечтала в тайне, ты щедро дал вдвойне, и буду петь хвалу тебе я неустанно за веры дар, за дар любви твоей, за данную тобою мне надежду, за то, что ты спасение ко мне явил, за милосердие твое и нежность. Благодарю за крест Голгофский, за боль и раны рук твоих пронзенных, за смерть твою, за то, что ты воскрес. Благодарю, Господь, душой спасенной. Благодарю за то, что ты, Спаситель, победил, и царство тьмы разрушено тобою, за радость, что стучит в моей груди, за то, что вижу небо голубое. Благодарю, мой пастырь Иисус, за подвиг твой, за силу благодати. Устами немощными я молюсь. Благодарю, Господь, за все, что смог ты дать мне. Аминь.